этой планете Земля. Душа за мечтою стремилась упрямо, нашла на земле себе папу и маму. И вот уж какой-то там год, то чудо на свете живет. С душой своей с тех пор душевный ведет разговор. И чуть не туда повернет, душа подсказку дает. Как верить, работать, любить, добро всему миру творить. Подскажет живая душа, вселенная живая душа. Мы все во Вселенной любимые дети, и каждого греет, и каждому светит Вселенная живая душа, Вселенная живая душа. Космическим ветром дыша, живет во Вселенной душа. Любовь. Загадочное слово. Кто мог бы до конца тебя понять? Всегда во всем сторонке и иной. Томление духа ты и благодать. Невосполнимая себя утрата и обогащение без конца. Горячий день, какого нет заката. Или ночь, опустошившая сердца. А может быть, ты лишь напоминание о том, что всех нас неизбежно ждет с природой, с беспамятством слияния и вечный мировой круговорот. Мело по всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Как летом роем мушкара летит на пламя, слетались хлопья со двора к оконной раме. Метель лепила на стекле кружки и стрелы. Свеча горела на столе, свеча горела. На озаренный потолок ложились тени, скрещение рук, скрещение ног, судьбы скрещения. И падали два башмачка со стуком на пол, и воск слезали с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле, седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела. На свечку дуло из угла, и жар соблазна вздымал, как ангел, два крыла крестообразно. И весь месяц в феврале, и то и дело свеча горела на столе, свеча горела. Небо называют голубым, солнце называют золотым, море называют невозвратным, море называют необъятным, время называют необъятным, называют женщину любимой, называют истины святыми, называют страсти роковыми. А как же мне любовь свою назвать, чтобы ничего не повторять?
Это было у моря, где волна бирюзовая, где встречается редко городской экипаж. Королева играла в башне замка Шопена. И, внимая Шопену, полюбил ее паж. Было все очень просто, было все очень мило. Королева просила разрезать гранат и дала половину. Пажа истомила, и пажа полюбила, вся в мотивах сонат, а потом отдавалась Грозова. И служанкой до рассвета проспала госпожа. Это было у моря, где волна бирюзова, где встречается небо и соната пажа. Глубоко теснили Тальяна, где роется терек во мгле. Старинная башня стояла, чернее на черной скале. В той башне, высокой и тесной, царица Тамара жила. Прекрасна, как ангел небесный, как дева, коварна и зла. И там, сквозь туман полуночи, блистал намек золотой. Кидался он путнику в очи, манил он на отдых ночной. И слышался голос Тамары. Он весь был желание и страсть, в нем были всесильные чары, была непонятная власть. На голос невидимый пели шел воин, купец и пастух. Пред ним отворялись все двери, встречал его мрачный дух. На мягкой пуховой постели с парчу и жемчуг убрана ждала на гостя. Шипели пред нею два вина. Сплетались горячие руки, уста прилипали к устам, и странные дикие звуки всю ночь раздавались там, как будто в ту башню пустую 100 юношей пылких и жен сошлись на свадьбу ночную, на тризну больших похорон. Но только лишь утро сияния кидало свой луч по горам, мгновенно и мрак, и молчание опять воцарялись там. Лишь терек теснили Тальяна, гремя нарушал тишину. Волна на волну набегала, волна погоняла волну. И с плачем безгласное тело спешили они унести. В окне тогда что-то белело, звучало оттуда «Прости!» И было так нежно прощание, так сладко тот голос звучал, как будто в восторге свидания и ласки любви обещал. В море царевич купает коня. Слышит: царевич, взгляни на меня. Фыркает конь, ушами трясет, плещет и грыжет, и даль плывет. Слышит царевич: я царская дочь. Хочешь провести царевную ночь? Вот показалась рука из воды, ловит за кисти шелковой узды. Вышла потом молодая лопа, косы впилась морская трава. Синие очи любовью горят.
на шее, как жемчуг дрожат. Мыслит царевич, да брожа, постой, за косу ловко схватила рукой, держит, рука борьба сильна, плачет и молит, и бьется она. Витязь отважно на берег плывет, выплыл, товарищи громко зовет. Эй, вы сходите, лихие друзья, гляньте, как бьется добыча моя. Что ж вы стоите смущенной толпой, али красы не дали такой? Вот оглянулся царевич назад, ах, помех торжествующий взгляд, видит житнице золотом, чудом поясливым хвостом, хвост чешуей змеиным покрыт, весь замирает, свиваясь, дрожит. Пенные струи сбегают в чела, очи оделась смертельно, мила. Бледные руки хватают песок, шепчет уста непонятный упрек. Едет царевич, задумчив ночь. Будет он помнить, как царствует ночь. Кто там стучится в поздний час? Конечно, я. Финдулей. Все спят у нас. Не все, сказал Финлей. Как ты посмел ко мне прийти? Посмел, сказал Финлей. Небось, наделаешь ты дел. Могу, сказал Финлей. Тебе калитку отворим. А ну, сказал Финлей. Ты ж спать не дашь, мне до зари. Не дам, сказал Финлей. А если в дом тебя пустить? Пусти, сказал Финлей. Так всю ночь ты можешь прогостить. Всю ночь, сказал Финлей. С тобой и ночь одну побудь. Побудь, сказал Финлей. Ко мне ж опять найдешь ты путь. Найду, сказал Финлей. О том, что буду я с тобой. Со мной, сказал Финлей. Молчи до крышки гробовой. Идет, сказал Финлей. Любовь вначале ласкова всегда, в воспоминаниях ласкова всегда. Полюбишь — боль, и с жадностью друг друга терзаем мы и мучаем всегда. Минуты толпой стояли, и молча зрелище ждали. Над ними сидел король величаво на троне, вокруг на высоком балконе хор дам прекрасный блестел. Вот царскому жесту внимают, скрипучую дверь отворяют, и лев выходит степной, тяжелой скалой. Молча летит вокруг, зевая лениво трясет желтой гривой, и всех обозрев ложится лев. Вот царь взмахнул снова, и тигр суровый в диком прыжке взлетел опасный, увидев льва, завыл ужасно. Потом он бьет хвостом,
молча владельца обходит, глаз кровавых не сводит, но раб пред владыкой своим тщетно ворчит и злится, и невольно ложится он рядом с ним. Сверху тогда упади перчатка с прекрасной руки, судьбы случайной брови между враждебной четою. И к рыцарю вдруг, своему обратясь, Кунигунда сказала, лукаво смеясь: «А рыцарь, пытать я люблю сердца. Если сильна, как любовь у вас, как вы твердите мне каждый час, то поднимите перчатку мою». И рыцарь в минуту с балкона бежит и дерзко в круг он вступает, на перчатку меж диких зверей он глядит и смелой рукой подымает. Зрители звонко вокруг ожидают, трепеща на юношу смотрят в молчании. Но вот он перчатку приносит назад, отсюда хвала вылетает, и нежный, пылающий взгляд недальнего счастья заклад с рукою девицы героя встречает. Но досады жестокой, пылая в огне, перчатку в лицо ей кинул. Благодарности вашей не надо мне сейчас говорить. И бороду тотчас поднимаю. Шел Господь пытать людей в неволе. Выходил он нищим на кулишку. Старый дед на пне сухом в дуброве жамкал деснами зачерствелую пышку. Увидал он нищего дорогой на тропинке с клюшкою железной и подумал: вишь, какой убогой, знать от голода качается болезный. Подошел к нему Господь, скрывая скорбь и муку, мол, видать, сердца их не разбудишь. И сказал старик, протягивая руку: на, пожуй маленько, крепче будешь. Мы не знаем, протянется ли жизнь до утра. Так спешите же сеять вы зерна добра, и любовь в бренном мире к друзьям берегите. Каждый миг пуще золота и серебра. Мне повстречался дьяволенок, худой и тощий, как комар. Он телом был совсем ребенок, душой же тихо, озор и стар. Шел дождь, темнело тело, намокла всклоченная шерсть. И я подумал, это тело, ведь тоже ж мерзнет, тоже перст. Твердят, любовь, любовь, не знаю. Не слышал я и не видал. Вот жалость, жалость понимаю. И дьяволенка я поймал. Пошли, детеныш, хочешь греться? Не бойся, шерстку не рожь, чего на улице тереться? Там, детки, сахару, пойдешь? И он вдруг так властно, зычно, мужским, ласкающим боском, что было даже неприятно и жутко это было в нем, пророкотал, что сахар. Глупо. Мне сладкий сахар, мне бы телятинки и супа. Уж я пойду к тебе совсем. Он разозлил меня бахвальством, ведь я ж хотел ему помочь. Да ну тебя с твоим нахальством! И не спеша пошел я прочь. И он вдруг тоненько захрюкал, смотрит, как больной. Опять мне жаль.
И дьяволенка тащусь, трудясь, к себе домой. Смотрю, приланкой, дохлый, гадкий, не то дитя, не то старик, и все твердит: я сладкий, сладкий. Я пожалел, взял его и привык. И даже как-то с дьяволенком совсем жился я, наконец. Он в полдень прыгает козленком, под вечер темен, как мертвец. То ходит гоголем мужчиной, то бьется бабой вокруг меня. А если дождь, так пахнет псиной, и шерстку не жду огня. Я раньше всех себя тревожил, хотел того, мечтал о том, а с ним мой дом. Не то что ожил, но затянулся как пушком, безрадостно, благополучно и нежно, томно и тепло. Нет дьяволенком, сладко, скучно. Дитя, старик, не все ли равно? Такой смешной он, дохлый, хлипкий, как разлагающийся гриб. Такой он цепкий, сладкий, липкий, все липнул, липнул и прилип. И оба мы теперь едины. Уж я не с ним, я в нем, я в нем. Когда ненастье, пахну псиной и шерсть лежу перед огнем. У нас говорят, мол, любит и очень, мол, балует, холит, ревнует, лелеет. А помню, соседка, старуха короче, как старь в деревнях говорила, жалеет. И часто, платком закрутившись потуже, и вечером в кухне усевшись погреться, она вспоминала сапожника мужа, который не мог на нее наглядеться. Поедет он с молоду, помнится, в город. Глядишь, уж летит, да с каким полушалком. А спросишь, чего, мол, управиться скоро? Не скажет, но знаю, ему меня жалко. Зимой мой хозяин точает бывало, а я уже лягу, я спать мастерица. Он встанет, поправит на мне одеяло, да так, что не скрипнет в ногах половица. И сядет в углу, в уголке своем тесном, не стукнет колодка, не звякнет гвоздочек. Дай Бог ему отдыха в Царстве Небесном. И тихо вздыхала, жалел меня очень. В ту пору все это смешным мне казалось. Казалось, любовь, чем сильнее, тем злее. Трагедии, бури, какая там жалость. Но юность ушла. Что нам ссориться с нею? Недавно, больная бессонницей зыбкой, я встретила взгляд твой, тревога в нем стыла. И вспомнилась вдруг мне та самая бабка, как верно она про любовь говорила. Во всем хочу дойти до самой сути. В работе, в поисках пути, в сердечной смуте, до сущности протекших дней, до их причины, до основания, до корней, до сердцевины. Все время схватывая нить судеб, событий, жить, думать, чувствовать, любить, совершать открытия. О, если бы я мог хотя бы отчасти, я написал бы 8 строк о свойствах
камня мяты, луга, осок, сенокос, грозы раскаты. Так некогда Шопен вложил живое чудо фольварков, парков, рощ, могил в свои этюды. Достигнутого торжества игра и мука, натянутая тетива тугого лука. Мы робкие, во власти всех мгновений. Мы гордые, рабы самих себя. Мы веруем, боясь своих прозрений. И любим мы, как будто не любя. Мы скромные, бесстыдно молчаливы. Мы в радости боимся быть смешны. И жалобно всегда самолюбивы, и низменно всегда разделены. Мы думаем, что новый храм построим для новой, нам отпущенной земли. Но каждый дорожит своим покоем и одиночеством своей чьи. Мы тихие, себе боимся Бога, надменные, мы тлеем не горя. О, страшная и рабская дорога, о, мутная последняя заря. Грустит дурнушка, мне ли надеяться, что я кому-нибудь понравлюсь? Но женщины на свете делятся не на дурнушек и красавиц. Другая шутит: я не девица, я лето, даже не в июне. Но женщины на свете делятся не на старейших и на юных. Вздыхает Золушка: что делается? Бал в драгоценностях несметных. Но женщины на свете делятся не на богатых и на бедных. Любовь, казалось бы, безделица, но годы мимо, годы мимо. Все женщины на свете делятся на нелюбимых и любимых. От счастья расцветешь, что деревца, в год засухи от струй дождливых. Все женщины на свете делятся на несчастливых и счастливых. Умываясь миртовой водой и танцую, словно эфиопка, прикурю наргилу, крашусь хной, задаю вопрос себе самой: может быть, я женщина Востока? Может быть, я женщина Востока, что готова спрятаться в платок, чуть замечу два горячих ока, глянувшись случайным намеком, делает тонкое Восток. Я стану темнокожей танцовщицей, подвластно мне земное притяжение, пока мне-то снится, только снится в отдельные прекрасные мгновения. Я в женском теле утонченно, нежно парю над сценой, крыльев не имея. Так среди звезд танцует безмятежно моя песня. Смотрите, люди, радуйтесь, любите, вам дар свой посвящаю без остатка. Из царства бесконечного найти, где быть так сладко. В наш плотный мир рождаются таланты,
всем показать, что люди – это боги. Может быть, я женщина жестокая. Простые, тихие, седые, он с палкой, зонтиком она, они на листья золотые глядят, гуляя допоздна. Их речь уже немногословна, без слов понятен каждый взгляд, но души их светло и ровно об очень многом говорят. В неясной мгле существования был неприметен их удел, и животворный свет страданий над ними медленно горел. Изнемогая, как калеки, под гнетом слабостей своих, в одно единое навеки слились живые души их. И знание малого учения открылось им на склоне лет, что счастье наше лишь зорница, лишь отдаленный слабый свет. А я вам говорю, что нет напрасно прожитых надежд. Не нужно пройденных путей, впустую услышанных вестей, нет невоспринятых миров, нет мнимо розданных даров. Любви напрасной тоже нет. Любви обманутой, больной, ее нетленно чистый свет всегда во мне, всегда со мной. И никогда не поздно снова начать всю жизнь, начать весь путь. И так, что в прошлом бы ни слова, ни стона бы не зачеркнуть. Никогда не забуду, он был или не был этот вечер. Закатом завис женой, раздвинуто бледное небо и на ровной заре фонари. Я сидел у окна в переполненном зале, где-то пели смешки о любви. Я послал тебе черную розу в бокале, золотого, как небо олив. Ты взглянула, я встретил смущенно и дерзко взгляд надменный и отдал поклон. Обратясь к кавалеру намеренно резко, ты сказала: и этот влюблен. И в ответ, и сейчас же в ответ что-то грянули струны, вдохновенно запели смычки. Но была ты со мной, всем презрением юным, чуть заметным дрожанием руки. Ты вздрогнула движением испуганной птицы. Ты прошла, словно сон мой легка, и вздохнули духи, задремали ресницы, зашептали тревожно шелка. Но из глуби зеркала ты мне взоры бросала, и бросая кричала: лови! И маниста бренчала.
и цыганка плясала, и визжала заре о любви. Один зимний день в сквозном проеме недодернутых гордин. Только мокрый, белый комья, быстрый промень маховой, только крыши. Снег, и кроме крыши снега никого. Ты появишься у двери, в чем-то белом, без причуд, в чем-то прям из тех материй, из которых хлопья шьют. Какое счастье, что я просто женщина. Я бабушка, я мать, жена и дочь. Моя душа с любовью венчана, и я готова каждому помочь.
Какое счастье, что могу быть сильною, перенести все тяготы судьбы. Могу быть яркой, заводной и стильною, а иногда спокойной, слабой быть. Какое счастье, что могу расслабиться, кокетничать, в капризах сморщив нос. Могу прощать и улыбаться, нравиться, порой быть упрямою до слез. Какое счастье! Не дал Бог мне зависти, не привередливо, не помню зла. Люблю добро и маленькие радости, обиду пересилить я смогла. Какое счастье, что во мне намешано любовь и ревность, нежность, идеал. И пусть лишь из ребра Бог создал женщину, она всегда начало всех начал. Ты женщина, ты книга среди книг, ты свернутый, запечатленный свиток. В его строках и дум, и слов избыток, в его листах безумен каждый миг. Ты женщина, ты ведьмовский напиток, он жжет огнем, едва в уста проник, и пьющее пламя подавляет крики, славословит бешено, средь пыток. Ты женщина, и этим ты права. Из века убрана короной звездной, ты в наших безднах образ божества. Мы для тебя влечем дерев железный, тебе мы служим тверди гор дробя и молимся от века на тебя.